Это 2009 год. Клиент приехал с жалобой такой, что иногда в моторе проявляется какой-то небольшой стук. Иногда, периодически. Это цепь в натянутом состоянии. Натяжители все на месте, все на месте. Сняли переднюю крышку. На нижней звездочке та же самая история. Вот так вот, даже зубы все видно. Вот такая вот история.